Здравствуйте, подписчики. Продолжаем ремонт в квартире. Сейчас мы находимся на кухне. Здесь вот так называемый фартух делается. Вот смотрите, как это у нас получается. Сейчас я переключу на другую камеру, покажу все более получше, чтобы было. Вот здесь так вот получается фартух. Вот здесь вот будет розетка. Вот здесь вот будет штраба, проводка будет по потолку, потом будет натяжной потолок в планах. Так как-то сделать. Ну и вот так вот пока за сегодня сделали. И хочу вам показать еще ванную. В ванной тоже идут подготовительные работы. Ванну вот вытащили. Хотим ее отреставрировать акрилом. Стоит это 1500 гривен в Харькове. Когда сделаю, покажу вам. Здесь клеем пришлось сделать немножечко стяжку. Здесь я хочу выбить, поставить вентилятор на вытяжку. Плитка у нас будет разнообразная, так задумано. В общем, как-то так. Дальше будет. Ну, потом еще постепенно будем делать, обшивать балкончик наш. Так что такие вот дела. Хотел показать на балконе вот краска белая. Хочу с этой стороны плитку покрасить в эту краску. Ребята красили фасад на Рыморской. И я у них попросил пол-литра краски. Они мне дали пол-ведра. Говорят, на, Леха, пользуйся. Так. Сегодня я купил кабель. Юж кабель. Не знаю, купил пока 30 метров. 2,5 квадрата. Двоечка, двухжильный. Юж кабель. 2020. Короче, думал, будет нормально. Как мне сказали, покупал в магазине на улице с металлистов. Там профессиональный магазин по электрике. Там есть все, хорошие цены. Решил, у меня правда есть розетка. Ну, я решил купить новую. Стоит она 43, по-моему, гривны. Будет она стоять вот здесь вот. Вот так вот. Что тут еще у нас по покупкам? Блин, тряпочку машины забрал. И вот такие вот, такой вот монтаж для кабеля. Здесь я вот так планирую вот этот кабель просто по потолку. На вот этот монтаж елочка сделать. Будет он идти по потолку. Здесь будет натяжной. Ну скорее всего я просверлю пробою в ванной. Вон туда, в дырочку. Потому что в ванной надо будет тоже добавить розетку. И надо привести мне это все вот в ту коробочку. Да. В ванной будет, скорее всего, не скорее всего, тоже натяжной потолок. Поэтому здесь мы запитаем вентилятор, который там будет. Потом сделаем здесь где-нибудь розетку, чтобы можно было посушить голову, там, я не знаю, ну, розетка в ванной, я думаю, нужна. Ну и будет у нас здесь стиралка запитана, не знаю, должно все, вот этот кабель, как мне сказали, должен все выдержать. Так что дали буби. Фартук готов. Доложили тут плитку. Начали делать проводку.
Здесь будет розетка, там вывод под духовку. Осталось затереть швы. Здесь будет вытяжка 60 сантиметров. Вот так вот получилось. Здесь демонтировали, точнее убрали пока мойку. Начали ложить плитку на пол и на стены. Завтра там под вентилятор сделаем отверстие нужного диаметра, нужного размера. Здесь доложится на пол плитка. С этой стороны по прямой черная плитка, здесь синего цвета. Сейчас она пока грязная, не видно ничего. Всю красоту. В общем, потом будет видно. Всем привет! Плиточные работы закончились сегодня. Плиточный доделал, позатирал швы. В общем, как-то так получилось. Немного, правда, не уровень. Есть разбежность. Ну, типа говорит, что плитка сама кривая. Ну ладно. В общем, получилось ничего. Цвет затирки персиковый сделали. А в ванной сейчас покажу белый. Не знаю, цвет видно вам или не видно. Ну, при дневном свете, конечно, видно. На телефоне не отражаю. Как-то не очень видно. В общем, вот тут видно. Тут лишнее осталось. Я замазал откосы. Вообще все, что лишнее остается, я замазываю. Вот. Даже не персиковый, а абрикосовый, я бы сказал. Кстати, пачечка так и называется, абрикосовая. Сейчас покажу где. Где же эта пачечка? Где эта пачечка? Да, затирка, кстати, вот церезит. Вот такая вот, это белого цвета. И к ней еще есть краска. Можно делать любой. Такой пакетик стоит 100 гривен. У нас на кухню, в общем, на все ушло 1,5 пакета. Тут 2 килограмма. Хотел показать краску. Сейчас, если найду. Где-то я ее видел здесь. А, вот она. Вот краска вот так вот выглядит. Стоит она 20 гривен. Абрикос. Так она и называется. В общем, на килограмм затирки вот эта вся пачка. Но мы ее пол пачки высыпали, чтобы был более светлый оттенок. Да, конечно, грязно после всей этой работы. Тут такое пыльное все. Наталья моя там оттирает потихонечку плиточку. Здесь вот такой вот бардак. Тумбочку пришлось с раковиной передвинуть. Но получилось даже еще лучше, мне кажется. Там будет стоять вентилятор в отдушине. Провода будут по потолку. Здесь я вывел кабель. Здесь будет выключатель. Будет включаться вентилятор. Выключатель вот такой вот, 45 гривен стоит. Кому интересно, по ценам, кто-то мне там говорил. Ну, в общем, как-то так. Ванну хотели сначала реставрировать. Но стоит это 2000 гривен. Я нашел ванну новую акриловую за 1750 в Харькове. Плюс 150 гривен доставка. Ну, это без вот этих всех
навесных делов. Ну, это можно купить, в принципе. Так что ванна. Такая она тут убацанная. Короче, эту отреставрировать 2000 и купить новую акриловую 2000. Мы решили купить новую. Раз уже ремонт делает, так надо новую покупать. В общем, что я еще хотел сказать? Хотел сказать по проводке. Проводку я решил делать по потолку. Сюда я уже завел розетку. Вот тут проштробил штробу. Тут я подвешу этот провод. И здесь под плиткой вывел 220. Тут будет подключаться духовка. Духовой шкаф. Сразу же это я, сразу же вывел, чтобы был. Тут кабель вот этот, кабельное я не стал убирать. Оно идет в ту комнату. Тут потом под плинтусом оно будет идти. Здесь холодильником оно закроется. Плинтуса эти посрывать. Здесь полы скрипят. Кстати, тут там, где я дырки, там, где я пенил, тут не скрипят. Перестали скрипеть. А тут я не делал, тут скрипят. Поэтому на следующей неделе у меня будет перфоратор. И я еще сделаю так, чтобы не скрипело. Ну а потом здесь решили постелить ламинат. Подложкой выровнять пол. Еще, кстати, когда делали сантехнику, вывели сюда вывод под стиралку. Это, конечно, неправильно, потому что стиралка, решили, будет стоять в ванной. Тут вот это вот колено стояло, я его открутил сегодня. Вот так вот оно стояло. И тут был подслив, вывод. Я его убрал, и придется мне удлинять, покупать для воды этот шланг. И все-таки отсюда вот туда в дырочку. И вот сюда. Вот тут будет столько с той стороны стоять машинка. Ну, не здесь, а в ванной, с той стороны стены. Так что вот так вот планируется все эти вещи. Вот это стоит 12 гривен. Это под конкретно вот этот кабель монтаж. Буду там, когда будет перфоратор, просверлю дырочки и смонтирую этот кабель. Потом здесь будет висеть подвесной потолок, и не будет видно его. Но все равно штробить придется, потому что будет заходить сюда. Сюда будет заходить. Здесь на этой стене розетка там. Я хочу сделать вот здесь штробу. Вот там где-то будет розетка. И здесь есть розетка. Не буду старый провод убирать. Конкретно добавлять розетки. И туда на балкон. Отсюда будет кабель идти. Еще не знаю как. Я так думаю, что поверху вот там вот я просверлюсь туда насквозь. Наверное. Да, у меня такой бур есть. Если получится, конечно. Это ж ниже. Ну, либо не буду заморачиваться, все равно будут шторы. Сделаю вот здесь вот буром отверстие и сюда выведу розетку. Еще одну какую-нибудь навесную такую прицеплю. Чтобы здесь было тоже освещение. Короче, чтобы питалово тут было. Можно было светильник поставить или я не знаю. Вентилятор в ванну. Вот такой вот. Вроде как польский.
будет стоять. Сейчас посмотрим. Он у нас соточка идет. 230 ватт. Вольт. 15 ватт. IPX6400. В общем, не знаю, это вы сами почитайте. Стоит он 310 гривен. Я думаю, нормально будет он работать. Зефир, да, польский. Поланд. Вот видите, все вам видно. Ну, короче, ничего такого, наверное. В раковине, когда передвигал, заменил эти штуки, потому что о них не хватало. Купил эти удлинители по 50 гривен за каждый. И купил еще сегодня, короче, газовую печку хотел. Вон, для газа. Шланг я думал тут открутить. Ну что я не стал этим заниматься, лучше вызову газовщика, потому что я что-то не знаю. Тут печка. Даже если я тут откручу, то там оно куда-то вовнутрь печки этой старой идет. Короче, там целая история. Я решил с этим не связываться, лучше вызвать газовщика, и пусть он сделает. Что неудобно, печка стоит на одном месте. Ее было сюда убрать, потому что полы будем делать. Короче, как-то надо ее демонтировать отсюда. Как-то так пока происходят дела. Ну, в целом вроде ровненько плитка лежит. Мне нравится. Пол. А тут и накрыла это под ванну, да? Что заходить туда можно босиком, да? Да нормально. Ну, чистенько. Ну еще сухой пройтись. Так еще разводики есть, конечно. Дальше будет продолжение дизайна. Да. Здесь позамазывали дыры от перфоратора. Тумбочка переместилась немного к туалету. Ну так даже лучше, по-моему, да? Короче говоря, зашил я еще левую сторону, вот этот передок. Намучился пипец вообще. То ли я просто валенок сначала вырезал не в размер, начал его запихивать с комнаты. Фу. И, короче, этот весь лист вытянул в окно, сюда его еле запихнул. Потом на месте пришлось подрезать, потому что он не влазил. Теперь вот там вот в углу такой кусок вот так торчит. Короче, рукожопье. Короче, и смех, и грех. Намучился нереально. Купил, короче, вот таких вот саморезов. Еще думал ими закручивать. Не знаю, видно, не видно. Они в металл вообще не хотят залазить. Никак вообще. Пришлось этими подбитую восьмерку. Вот такие вот тулить. Старые, которыми я изначально крутил. Те хоть как-то залазят. Шуруповерт слабый. Короче, веселая работенка у меня. Просто нереально. Сейчас как-нибудь телефон поставлю. Света тут нету. Приходилось с фонариком работать. Видите, какие спички. Старые-престарые. Тут вообще и кнопки старые СССРовские понаходил. Короче, дела продвигаются. Слава богу, с плиткой закончили.
Наталочка там вымывает, уже тоже замучилась. Так что такие вот строительные дела. Кстати, вот эти саморезы такие хреновые. Вот эта банка тут 100 штук или 500 штук. Не знаю. 100 рублей стоит в Будмене. Вообще не сверлят металл. Вообще. Я, короче, даже пробовал сверлом сначала. Типа, вот сверло сломал. Ну, металл, конечно, тут хороший. Можно было меньше на балкон делать. Смело. Короче, ну первый раз я вообще не строитель. Только никому не говорите. Ну ничего, потихонечку, помаленечку справляемся. Делаем потихоньку. Учимся, YouTube смотрим. Так что вот так вот. Не знаю, как теперь с тем куском быть. На пену его, наверное, приклею и быть добру. Кстати, этого USB не хватит мне. Вот такая стенка, вон одна. Один лист остался USB. Это вот эта стенка, получается. И вот такая боковушка, как я сделал. А вот это вот это то, что вот сюда и на пол не хватает. Получается, если я отрежу, если один лист мне не хватит, один лист напополам и один остаток останется. И сюда тоже вырезать с листа. И все, 2 листа по-любому, как ни крути, покупать надо. Придется покупать. Ну, сейчас в балконе, конечно, не срочность. Просто что. Сейчас надо делать полы, паркет заклевать. Как-то на кухне надо ламинат стелить. Делать проводку. Хотя бы добавлять розетки. Короче, на следующей неделе должны мне инструмент приобрести. Перфоратор, болгарку и шуруповерт. Это я у папы взял, спасибо ему. Надо ему отдать. Короче говоря, надо это. Инструмент, чтобы был, потому что без инструмента никак. Не получается у меня ремонт делать. Что еще сказать? Не хрен больше сказать, устал. Сейчас поеду отдыхать, завтра в 9 мне ехать. Поднимать людей, работать, короче. Все, с Хэллоуином всем. Короче, подписывайтесь на канал. Далее будет. Все, всем благ. Пока.